Я присягнул на верность флагу Соединенных Штатов Америки, республике, которую он должен символизировать. Но мы превратились в нацию, ведомую глупцами. Мы разобщены. Наша свобода во лжи. Оправдание в беспечности. Фундамент моральных принципов уже начал разрушаться. И кровь падших лишь углубляет трещины в нем, смывает землю, за которую гибли люди. Нет, дом, раздираемый конфликтами изнутри, не выстоит. Какой смысл имеет сложенный флаг или медаль в форме сердца для семьи, убитой горем? Наш народ стал равнодушен к жертвам. Безразличен к идеалам наших предков. Где поддержка с воздуха? Нет у нас поддержки! Мы одни! Пришло время волкам занять эту территорию. Нас предали, и это развязало нам руки. Что ты делаешь? Ты же призрак! Нет, я волк. Мы искореним эту чуму. Наше оружие — страх и возмездие.